Давай, давай, давай. И, конечно же, сейчас мы познакомимся с нашим жюри. У нас их сегодня очень-очень много. Это все очень интересные и хорошие люди. Давай, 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 давай я начну. Начинаю. я просто от кого знаю. Михаил Михайлович Ганушка, директор Центра культуры и искусств КПИ Подожди, аплодисменты <звы> Петр Алексеевич Киричок, проректор, проректор службы судебной работы. А что за клан? Евгения Байкина, хореограф-постановщик королевы и конкурса мистера королевы Копы. Ты пропустил, по-моему, одного прекрасного человека. Ну, а моя я? Или он просто сидит? Вы, молодой человек, вы просто посидите. И это охранник Петра Алексеевича. Вы сейчас уйдете, да? Хорошо. Если что, охранник это Владислав Ленкин, чтобы вы понимали. Просто пришел за отработку сюда. Если что, пускай подсказывает Петру Алексеевичу. Олеся Галапа, представитель Фэшн Бюро номер один, человек, который из ставил всю королеву КПИД. Я еще знаю. Я еще Знаешь? знаю. Давай. Дмитрий Юрченко, мистер КПИ 2015. <плодисмент> давай, давайте. Я знаю, но... но... Но я скажу. Николай Даксун, представитель... и я могу продолжить. Хочешь? Королева копы Анна Юма. еще пока. Современная художница Дарья Ганага. Ваши аплодисменты. Кстати, между прочим, основатель Дарья Ганага Джеллари. Если Джеллари, да? Джеллари, Ваня. Джеллари, ну, Джеллари, Джеллари, какая разница? Саша Ярмак, украинский рэп-исполнитель, друзья! Идем дальше. Анна Кушнарева, директор автошколы «Изи Драйв». Друзья, для многих этот образ стал историческим. Дмитрий Афанасьев, глава студенческого Совета КПИ. Представители Варшавской политехники. Хотел на английском перевести. Варшавская политехника Мистер и миссис Варшавская политехника Якуб и Мальвина. Да. Человек все равно не выучил фамилии. Какая Я, я прочитаю. Якуб Ерцеджа. Нормально? Супер. И Мальвина Гальяче. Вот так вот. Сработали. отлично, Едем дальше. Ты читай. Кого еще? Кого-то по списку. Давай по списку. я весь прочитаю. Ты уже читал? Я уже читал весь. Кого ты не представил? Давай, кто тебя потом будет бить? Татьяна Пивоваренко, наш партнер. Наш хороший друг, президент э, интернет-магазина TVT.ua. Ваши аплодисменты. А ты, конечно, вот, наверное, да? Конечно. Да, не понимаю, что происходит. Ирина Федоченко, представитель от РАПУ. Ваши аплодисменты. РАПУ, Украина, наши хорошие друзья, здесь Спасибо большое. Что, отлично, познакомились. Давайте аплодисменты всем нашим жюри, Членам жюри, да. Друзья, давайте поаплодируем еще. Раз. Хорошо.